Смотрится машина очень красиво, для русской машины прям невыносимо. Интересно поужинать. Один? Здорово. Падла. Поужинать. К деньгам. Почему падла? Деньга? Друзья, всем привет. 3 дня назад сделал ролик, смонтировал Весту, поставил рядом с Geely Grand китайцем. И объяснил свою позицию относительно покупки. Почему я за эти деньги, за 640 тысяч, если мы сравниваем Весту в минималке и китайца за 740 тысяч, почему я купил Весту. Меня что очень порадовало. Как всегда, огромное спасибо всем комментаторам. Вы молодцы. Я вас всех люблю, уважаю, вы все знаете. Но, тем не менее, они на то и есть комментарии, да. Я совершенно не обижаюсь, как это было раньше, там, отношусь к этому попроще. Те, кто пишет хорошие комментарии, вам спасибо. А кто пишет нормальные и хорошие, вам спасибо в 2 раза. Очень много было комментариев по поводу вот этого дела. Открываем дверь и слышим такой звук. Как будто в сарае, да? Открывается дверь. Не как, конечно, в УАЗике. Здесь русский дух. Тут лесом пахнет. Так. Председателя или там еще каком-то, но тем не менее, очень много прочитал комментариев. Смажьте, не смажьте двери, сейчас смажу двери. Очень много почитал комментариев, что ну смысл такой, что Веста херовая машина. И скрипят у нее двери как... И там всякие сравнения. Как изба, как... Как что угодно они скрипят. Открыл интернет, немножко посмотрел ролик. Мне ссылку там кто-то в комментарии прислал. Открыл эту ссылку. Там человек Kia, не помню, Optima, наверное, да, по-моему, да, открывает заднюю дверь. Тут у него скрипит, мажет мылом. При открывании дверь у вас скрипит. Точнее, скрипит не сама дверь, а вот этот вот ограничитель двери. Примерно вот таким. Вот сегодня я набрал вот такой набор. Сейчас вам покажу, расскажу, что это. Мыло земляника туалетная. Не стал никакие там pH, влажность там. Мыло есть, да, земляничное есть, хочу, чтобы пахло, да, дайте мне, есть. Вот такая смазка есть, посоветовали. Грязеотталкивающая смазка белая. Баллончики ликвимоль, немецкая. Вот такая есть синяя смазка, ВД-40. Все мы ее знаем, не знаю, насколько она поможет, не поможет, об этом сейчас позже поговорим. Дальше, есть вот еще вот такая смазочка. Это тоже ликвимоли для замков дверных. Тут очень много все написано. Не по-русски, на моем любимом немецком, но читать мы это все не будем. Я так понимаю, это все примерно то же самое, как вот это. Еще есть вот такая смазка. Синяя. Раньше, может быть, кто постарше, те помнят. Вот такая синяя смазка. Ей мазали подшипники. Еще там в Советском Союзе. Вот так она выглядит, как сине-черная, да, какая-то. Не знаю, если честно, как она называется там. Лито, лафто, похеру там как. Кто знает, да, тот знает. Подсобить или что? Это БПВшная для подшипников. Так, человек вылез из-под машины с комментарием, мы его послушаем, он знает, что это такое. Эту смазку я взял у него, поэтому он и знает. Что это такое? БПВшная смазка для подшипников. Высокопластичная, термостойкая. Там диапазон работы, по-моему, даже указан на тюбике. То есть как раз нам будет термостойкая обязательно, потому что пердаки горят. Людей, кто пишет такие комменты, что Веста говно, либо не говно, да, термостойкая нам пойдет. Ну и все остальные критерии тоже подходят. Ладно, друзья, что мы сейчас сделаем? Мы сейчас вытрем насухо, как я увидел в ролике, вот эти вот пластиковые тяги, да? Вот она скрипит. Это она же у нас скрипит, а с нее вот.
получается основной скрип от нее. Мы сейчас их вытрем насухо тряпочкой. И дальше уже каждую дверь намажем отдельно. Одну мылом земляничным, вторую ВДшкой можно намазать, третью дверь вот этой хренью намажем, четвертую дверь можно синей хренью намазать. На самом деле сейчас взял, совершенно ничего не готовился, некогда было времени. Сейчас открыл интернет, полистал. Оказывается, роликов на эту тему херова гора. Собственно, я хочу сделать свой не потому, что приобщиться к великому, а потому что дверь у меня реально скрипит. Чистим тряпкой. Смотрите, какая черная хрень. А что там у тебя за средство еще? Вот такая черная хрень. Чистим все насухо. Убираем остатки смазки этой или что тут было, я не знаю. А вообще еще вот есть вариант вот отсюда выкрутить эту тягу. Там пластмассовые втулки. И либо их заменить, либо просто их сделать другие. Смотри, какая хрень. Ай-яй-яй, это что такое? Это специальное средство. АИ-92. Не бензин ли? Нет, редкий деталь. А, редкий деталь. Все есть. Вот насухо. Короче, земляника, мыло туалетное. Как ты сказал? Спецсредство номер 1. Да? Спецсредство номер 1 для наилучшего эффекта. Дверных фиксаторов пластиковых. pH нейтральный, чтобы... Ну не нейтральный, земляника пойдет. Подержи 5 секунд. Земляника. Так, что делаем? Берем свет, чтобы видеть, что мы делаем. И вот такими движениями, без воды, как там написали какие-то люди, делаем вот так вот. Все, отлично, отлично. Ну, в смысле, все, выше, сильнее, больше, надо же вот так. Не-не-не, много, когда слишком хорошо, тоже плохо. Хорошая. Берем белую вот такую штуку. Ликвимоль нам в помощь, да? Колпачок. Нажимается. Ага. Так, и вот, да, чуть-чуть. Сейчас, Макс, 5 секунд. Вот так. Вот. Угу. Все отлично. И вот так туда чуть-чуть. Я думаю, хватит, да? Я бы еще замки вот именно этим побрызгал. Сами вот механизмы. Сюда? Да, они вот с завода, если посмотреть, там есть беленькая вон. Есть немножко, да. Ну давай брызнем чуть-чуть, чтобы было. Да, на саму защелку. Отлично. Все, отлично. Чтобы было. А водительскую? Не надо пока. Не надо? А, туда замок. Так, Да, замок. лампу ложи. Она нам нужна. Идем дальше. Что у нас тут есть? Это такая же белая штука. Да. ВД. ВДшка. Что там говорят? Она высыхает, нет? Ну-ка давай. Чуть-чуть. И петли тоже вот так вот. Задняя дверь, значит, у нас ВДшкой будет. Для подшипников. Для подшипников, да. И мажем ей Я ей вот смазал. эту стоечку. У себя в Kia ездил? В Киашке сейчас белый набрызгано. Ага. Вот. На Nissan Note синий. На Toyota RAV4 синий. Тоже мазал, да? Ну, Toyota это машина, при которой никто не скажет, что в ней фиксаторы двери не держат. Они не держат иногда. И они скрипят тоже, и приходится мазать. И никто не пишет, что Toyota говно. Никто. И никто не написал, что Kia Optima говно. А Vesta пишут, что говно, двери скрипят, как на УАЗике. Но на самом деле на УАЗике там посильнее. Так. Все, друзья. Пишите свои комментарии, что вы думаете по этому поводу. Скрипят ли двери на вашей машине, как вы с этим боретесь? И самое главное еще, какая это машина. Если там иномарка, то просто скрипят двери, да? А если, допустим, это Веста, как в моем случае, то, как сказать, ну Веста говно, у нее и дверь скрипят. Лада Веста своими чертами впервые не похожа на ведро с болтами. Как вы думаете, это так? Либо нет. Либо все-таки двери скрипят не потому, что Веста говно, а потому что человек, дурак, купил Весту. Как в моем случае, мне много пишут комментариев. Всем спасибо, еще раз говорю, комментаторы молодцы там. Либо нет. Ладно, пишите, что вы думаете по этому поводу. Что будет дальше из этих петель, уйдет ли скрип. Дальше обязательно расскажу. Всем всего доброго, удачной дороги. Пока. Я говорю, ну зачем ты, Саша, постоянно с башками приезжаешь на 12?
Короче, я уже 25 тысяч раз так сделал. Прошло 20 минут, 25. Я еще не отходил от двери. Делаю вот так вот и понимаю, что все это хрень. Звуки. Что там отпало? Клемма. Не? Что там? Да. Как так, блядь? Это что такое? Бля, ну вот так вот. Козлы. Аккумулятор ставили. Короче, вот сейчас Сережа посоветовал, смотрите, какую штуку. Синяя. Спрей для защиты аккумуляторных полюсов. Сейчас все серьезно, все надо мазать. Другим чем-то помажешь, все, не то будет. Закапает, блядь. Надо мазать аккумулятор. Раньше солидол был на все. Подняли крышечку, Технический вазелин для особых этих. Сейчас Да, скажешь, солидол, одаренных. блядь, там. хотели помазать, Солидол. поднял вот крышечку, а тут прям все на сопельках, да? Ну вот. Вот. Это у меня Плюсовая пиликает клемма или вот у так вот. тебя? Это у меня пиликает. Минусовая нормально, а плюсовую какая-то собака. Слушай, ну продала, это, блядь. это очень плохо, сука. Вот этими средствами, которыми мы сейчас намазали, прошло полчаса, я их поработал. Основные звуки ушли. Смотрите. Нормально. Это мы обработали чем там? Белой смазкой для замков специальной. Синей смазкой а-ля солидол. Здесь у нас что? Да, вот синяя как раз. Вот, звуков нет никаких. Вот здесь тоже были, но чуть-чуть остались. Нет, нормально. То есть тишина. Тишина, друзья. Самое главное у меня водительская больше. Гремело. Ну и посмотрев ролик на ютубе, мыло убрал. Про земляничное мыло. Решил его намазать мылом. Может быть, действительно там нужно. Детским было, а я земляничным намазал. PH не тот, я ж тебе говорю. PH не тот, да. Влажность не та. Хер его знает. Все сделал по инструкции, вытер там. Все нормально. Вот такой итог. Вот такой итог. И вот такой. Короче, сейчас что делаем? Вытираем к херам вот это мыло. И мажем вот этой штукой. Белой для замков. Я так понимаю, она у нас получилась самая эффективная. Намазали. Дальше что делаем? Брызгаем. Ага, колпачок надо снять. Брызгаем вот эту штуку, которая нам поможет избавиться от скрипов. Ну а дальше как, да, как по схеме. Мимино смотрели? Я так думаю. Ну, не отходя от кассы, эксперимент. Сколько раз нужно открыть, закрыть дверь? Но она не скрипит. Нет, скрип стал меньше, но сам звук остался. Это уже, видимо, пластик там сломанный, да? Нет, это крайне положено. Вот. Это щелчки просто. Вот она по гребенке идет. Нет, да пусть идет, она это тихо должна делать. Вот, как здесь. И еще раз напомню, я ее купил, собственно, для этого и взял, чтобы вместе с вами, да, понять изнутри, как говорится, да? А все ли так плохо? Что интересного в этой машине, почему полстраны бросилось ее покупать. И на самом деле, все ли так плохо, или, как я уже понял, поэксплуатировал ее 2 недели, третья подходит, что не все так плохо на самом деле. Я ждал худшего, на самом деле все лучше. Чем хочу подытожить. 8 числа я купил эту машину, мая. Через 10 дней сказали, дилер позвонит, мы исправим стойки стабилизатора и гофру, которая прогорела. Прошло уже 10 дней, я позвонил, делал видео, помните? Дилер мне пообещал, что в 20-х, в 25-х числах приходят запчасти, мы вам набираем, вы приезжаете, все меняем. Сегодня уже 25-е, да? Сегодня 26 число. Ну, соответственно, никто мне не звонил. Сервис-центр Юникор, мастер-консультант Игорь, здравствуйте, удобно разговаривать? Да, приветствую. Смотрите, заказывали детали для гарантийного ремонта. Слушай, говорил то, что где-то в 20-25 числах, да, придут. Пришло все, кроме глушителя пока что. Соответственно, думаю, смысл пока нету ехать, потому что вот время дважды не терять. Ездить уже невозможно, там громыхает все перед. Хотя бы стабы, чтобы поменять, сделать, а то я еду, люди оборачиваются, это совсем уже нехорошо. На ТО и замену стабилизатора где-то порядка 4,5 часов, 5. Рассчитывайте. Я понял.